Так, вот отремонтировал я. Тихо говорю, потому что 5 утра. Вот, как вы видите, обмотал нитками, все проверил. Наушники оба работают. Вот такие вот у меня контрольки. Так. Вот видите, какая контролька. Так, ну вперед я еще показывал контрольку светодиодную. Ну еще сейчас раз покажу. Так. Вот светодиодная контролька. Чтобы не наколоться, у меня вот такая вот штучка, колпачок есть. Вот он снимается. Так вот, сейчас синяя. Меняю полюса. Красная. Вот такие светодиодные контрольки. Так, теперь еще сейчас погляжу. Здесь еще где-то одна. Вот она. Вот она, светодиодная тоже контролька. То же самое вот колпачок снимается. Одной рукой неудобно. Одной держу телефон. Так. Одной держу телефон, а одной рукой неудобно. Сам оператор. Так, ну ладно, вот так вот я ее пока. Так, а что-то она у меня не работает. В чем дело? Вот. Желтенькая работает, а другого цвета не хочет. Значит, светодиод накрылся у меня на этой. Ладно. Будем делать. Так. Еще есть контрольки. Так. Еще одна контролька. Тоже из ленты сделана. Так же самое колпачок защищает.
Так, вот этой контролькой я могу и 24 вольта проверять. Здесь 3 лампочки стоят. По 8 вольт они. Или по 6, но все равно. В общем, 24 вольтовую этого я могу проверять. Все вот. Вот такие вот у меня контрольки. Ну ладно. Все. Сейчас проверим. Одной рукой опять неудобно.